Сегодня у нас в гостях Николай Семенов. Хороший, интересный человек. В гостях у Митрофановны, я бы сказал. И когда артиста представляют на сцене, о нем говорят все, что он заслужил в этой жизни. А он, Николай, заслужил очень многого. Я двумя словами не скажу. Сережа, пожалуйста, Клубный прочитай. работник высшей квалификации, хореограф, певец, музыкант, автор-исполнитель, магистр экономики, кандидат философских наук, подполковник запаса, ветеран военной службы, доцент кафедры экономики МИАСского филиала Челябинского государственного университета, руководитель кружка юных гармонистов Подгорно, Центра досуга, строитель город МИАС. А я бы сказал просто гармонист, баянист, композитор. И прекрасный человек. Об этом мы сейчас и поговорим. Здравствуй, Николай. Здравствуй, Николай. Добрый день. Николай, ну мы с тобой знакомы очень давно, но мне вот интересно, как получилось так, что ты в руки взял гармонь? И тому причиной, я понимаю, что скорее всего это родители, дедушка, бабушка, история. Вот в двух словах не получится, наверное, но расскажи, просто интересно. Ну, если в 3 словах, Геннадий, да? Была гармошка у меня у двоюродного брата Виктора Епифанова. Вот. Он уезжал на работу. А я маленький, мне 6 лет, я тянусь, а тетушка, значит, его мама, она меня все время по рукам била. Не бери гармошку, а ты запретный плод-то сладок. Конечно. Хочется. И вот я ее тягал, играть-то не умею. Ну, как-то она пожаловалась своему сыну Виктору, моему брату, и говорит, ну, покажи хоть ты ему чего-нибудь-то. И вот он мне показал одну мелодию, вторую мелодию, и все, и поехало, пошло. Ну, кроме того, вот ты спросил про бабушку. Дед Афанасий Григорьевич Епифанов был гармонистом и балалайшником. Вот откуда все Да, пошло. исетский казак. Потом в Кундровах жил с казаками, там они играли, и золотишко мыли в свое время. В общем, интересная история. Бабушка, его жена, Мария Матвеевна, она вот сочинительница и сказительница, и фольклор. Ну вот, наверное, вот вокал-то, наверное, от бабушки, да, Вокал и от творческий. мамы. От мамы? От мамы. Вон оно как. Мама-то на гармошке, на балалайке и дроби выбивала, и частушки пела. И вот когда она запоет, бывало, когда уборка у нее там дома, да, и она запоет, Алевтина Афанасьева, у меня сердце щемит, плакать хочется. И вот с тех пор, как мама пела, она, кстати говоря, привела мне в 7 лет или в 8 даже, привела чувство терции, мы с ней мороз-мороз, я уши затыкал, вот мама меня научила с голоса петь. Николай, мы знаем, что вы владеете несколькими инструментами. Может быть, мы продемонстрируем нашим телезрителям какие-то? Ну, первым делом была балалайка, еще до гармошки была балалайка. Мама играла вот так вот, например, мама играла подгорную. Ну и там еще бабушку я потом спою, тут же спою бабушку, как бабушка пела. Ты подгорна, широкая улица, под тебе никто не ходит, ни петух, ни курица. Если курица пройдет, то петух с ума сойдет. Ходи из бахарика-то, ходи курица мохнат, ходи едок, ходи так, ходи едок и вот так. А бабушка пела: из-за лесу, из-за гор едет дядюшка Егор. Он носимый на телеге, на скрипучей лошади, топорищем потянул, лыка за пояс загнул, сапоги на растопашку, пинжик на масу нагнул. И все вместе: ходи изба, ходи хата, ну и так далее. Ну здорово. Я знаю, Николай, что ты закончил культурно-просветительное училище, и первое твое профессиональное образование как танцор, народник, да, правильно? Да. Вот это вот народное творчество, танцевальное особенно, оно вот в тебе сидит, у тебя осанка, посадка такая, значит, песни. Ну, я думаю, что танцевальные вот наигрыши, вот балалайку взял, а под гармонь, и гармонь, наверное, тоже пригодилась ведь в культпросветучилище. Да, конечно, пригодилась, и тем более, что вот я опять продолжу тему. Да, вот, хорошо. Мама играла вот эти вот уличные... То есть взял вот эти наигрыши, где... Я тебе помогу. Да. Я только спасибо скажи, Сереж. У нас рояль за кустом всегда припасен. Так что он будет помогать, а не мешать. Договорились.
То есть вот темы, старинные темы, ты же развиваешь творчески сам вот эти вот наигрыши где-то обрабатываешь, правильно? Да, это обработка, да. Вот Когда мы познакомились с Николаем, мы беседовали по поводу этой передачи, и он нам спел несколько фольклорных произведений, которые от бабушки ему достались. И вот я на диктофон записал эти произведения, конечно, дам им жизнь, сделал вокальную аранжировку и хорошим музыкантам предложил. Коль, вот немножко вот об этой стороне своего творчества расскажи, как бабушка. А там все просто было, там еще проще было, намного проще было. В 80-м году профессор Лазарев Александр Иванович, профессор Челгу, поехал в командировку фольклорную. А я учился в Институте культуры. Геннадий Андреевич Клыков приходит к нам в раздевалку и говорит: ребята, кто поедет на 3-й трудовой семестр с Александром Ивановичем собирать фольклор? Ну, уже к 4-му курсу дело-то. И все, конечно, нет, кто съездил, кто чего. А мне так хотелось, ну вот прям вот умираю хочу. Я говорю, я поеду. Ну давай, все, во столько-то, во столько-то. Хорошо. И мы поехали на 2 недели по горнозаводскому району Южного Урала, это Златоуст, Садка и так далее. Вот собирали все эти сказки, песни, частушки, разговоры и так далее. А потом, когда я вернулся туда, домой вернулся, и думаю, а чего я бабушку свою не записал-то? Бабушку! Марию Матвеевну. родную. Да, родную, да. Надо было. И тогда были кассетные, помните, магнитофоны? Да. И кассеты магнитофона. Я 5 кассет записал. В том числе вот эта песня, которую сейчас вот исполню, которую Сергей говорил, очень так ему понравилась. И мы эту песню «Сокол, Лисоколий сын» с ансамблем «Уральские казаки» автомобильного училища, немножко вперед забегаю, мы с ними показали эту песню в 89-90-х годах, когда поют солдаты по Первому каналу Центрального телевидения. Я звоню: бабушка, смотри свою песню. Она все страдала. Ну вот поют тыры-пыры, тыры-пыры, и ничего не пойми. А Нет, где же наши красивые народные не то песни? поют. Не то поют. Говорю, бабушка, подожди, Бог даст, все будет. И вот через 10 лет, я ее записал в 80-м, в 90-м, мы ее показали. Ну вот это здорово, это интересно. Давайте послушаем, потому что не терпится. Ну, буквально фрагментик, да? Вот уже баян у нас появился в студии, еще один. Соколы, соколин сын, разъясен сокол Николаюшкой, разъясен сокол Сид Борисович, он гулял и да погуливал, он летал и да полетывал, залетел сокол его высокий да вокинем, то девице, о высоком, то красною, как Наталью Аминовне, он не брал ее за правую, за ручку, за нее, тогда за золоченый перстень. Вот здорово, это вот как настойка старая, настоявшаяся, старинная народная песня. Красива, хороша. Это просто удовольствие получаешь от таких песен. И редко они звучат в эфирах, на радио и телевидении. Николай, а военная служба тоже была сопряжена с творчеством? Или там приходилось именно выполнять типа воинскую обязанность?
Ну, со срочной можно начать. Срочную службу я проходил в ансамбле песни и пляски в танцевальной группе Уральского военного округа. 81-83 годы. После Института культуры. Как Урал, это была как практика после учебы. Причем какая практика? Это же такой заряд. Да, профессиональная сцена. На всю жизнь. Это шикарная практика, шикарная. Вот интересно, встреча с Геннадием Дмитриевичем Заволокиным. Я знаю, что есть такой эпизод в твоей жизни. Конечно же, он тоже оставил след и в твоем творчестве. Расскажи, пожалуйста, как это было. Это было тоже интересно очень. Я как раз служил в Самаре, тогда уже офицером был, начальником культурно-художественного отдела окружного дома офицеров Приволжского Уральского округа, город Самара. Он снимал передачу, а переодевался у меня вот так в кабинете, понимаешь? Вот. А утром проверял всех этих гармонистов, кто чего. Ну, я вроде хотел ему это там показать чего-то там, значит, да. Между делом. Между делом подсуетил с гармошкой. Но он меня запомнил, записал, конечно, да. Вот. Ну, а потом я отказался. Он говорит, давай я тебя подсниму. Я говорю, а мне завтра надо на день рождения в деревню ехать. Я же не могу друзей бросить. Он говорит, ну как так? Твоя передача, и ты вдруг уезжаешь? Я говорю, да, уезжаю. Ну и распрощались. Но потом встретились в Димитровграде, Ульяновской области. И вот там он нас записал с молодостью моей. Вот эта песня «Молодость моя» интересная. Вот. Но когда в последний раз мы с ним встречались за полгода до его гибели, это была зима в Москве, значит, так получилось, я его свозил, значит, там в финансовую академию, вот, где должна была сниматься передача, потом довез его до Останкина, вышли мы, знаешь, собачья шапка, да, овчинный тулуп, борода, 100 килограмм веса, и вот так выходит, весь мокрый, такой, ну что, Николай Борисович, он всегда на «вы» говорил, Николай Борисович, давайте прощаться. Обнялись, он говорит, давайте лелеять друг друга. Вот эта фраза запала мне в сердце, лелеять, добро, лелеять ее. Что я потом, когда он погиб, через полгода написал строки «Будем лишнего лелеять» и так далее. Да, много песен посвящено Геннадию Дмитриевичу. Печальный факт. Давайте послушаем эту песню. Коля, у тебя тоже есть песня, которую ты посвятил Геннадию Дмитриевичу, я знаю. Да, сейчас попробую показать ее. Да, Николай сочиняет собственные песни. Вот все, что вы сегодня слышите, это все это творчество Николая Борисовича, потому что он автор этих песен. Песни шикарные очень. Надо ближнего лелеять, кто бы что ни говорил, и добро повсюду сеять, Заволокин так учил. Как-то раз его не стало, и гармонь его молчит, ей всплакнуть не мешало, все нутро ее болит. Сейчас его дороги, эх, бы жару задала, только смерть, венец разлуки, на игрыш оборвала. Будем ближнего лелеять, кто бы что ни говорил, и добро повсюду сеять, Заволокин так учил, и добро повсюду сеять, Заволокин так учил.
Прекрасно. Да. Николай, а вот зритель желает знать, где ты живешь, кем работаешь, где работаешь. Вот город Миасс, насколько я знаю, правильно? Не ошибаюсь. Хороший город. Хороший город. Ты там родился? Я там родился. Где я родился, Там и и сгодился. Наконец-то, слава богу, потому что судьба мотала меня, поскольку подполковник, ну, представляете, сколько, да, этих гарнизонов военная. и так далее, да. Но последняя служба у меня была в Москве, вот там я прожил 13,5 лет и служил, и учился, и защищался, и все. Но потом как-то потянул на родину, вот вернулся. С 1974 года по 2010, вот сколько времени прошло, вернулся в родной Миасс. Да. Ну вот сегодня после нашей передачи и последующих передач люди уже будут тебя узнавать и будут знать, что есть такой гармонист, исполнитель на гармошке, бравый человек, будут ждать на концертах. А вот в эти последние годы где-то ты же принимал участие в фестивалях, концертах, праздниках городских, правильно? Творческая жизнь сейчас как-то присутствует или нет? Дело вот в чем, друзья мои. У меня всегда так получалось, что работа, служение и творчество, они как-то, знаешь, или знаете, они как-то шли параллельно друг другу. Вот ничто Вот это удивительно. не заслоняло, ни творчество не заслоняло, ни работа не заслоняла, ни служба не И заслоняла. не мешало одно другому. Наоборот, помогало. Только я со студентами напрягусь, гармошку взял, расслабился. А там же в Миассе сейчас проходит Бажовский фестиваль. Вот в 16 году проходил. Да. Да. Заглядывал ты туда? Заглянул. Расскажи. Расскажу. Заглянул и стал трижды лауреатом. Вот так Хорошо, вот, прямо заглянул. сходу. Сходу, да, с гармошки. Слава богу. Да. Бажовский фестиваль, много впечатлений. Я знаю, что в твоем творчестве и в песнях твоих всегда присутствует Урал, Уральский край, природа. Вот они такие все патриотические песни. Характера патриотического, наверное, так и надо. Много Лирики. песен у тебя про Урал. И про Урал, и про Южный Урал, и еще Урал, еще Урал. Все про Урал. Ну, не все, конечно, это я лукавлю. Но в основном про родину, про честь, про совесть, про эпоху. Ну, это как... Это да. сказывается воинская служба, скорее всего. Да. так. Ну, дело вот в чем еще, понимаете, воинская служба, ну вот у меня есть песни, я помню, мать мне говорила: терпи, сынок, терпи, казак. И так далее. Вот не врать, честно жить и так далее. Вот это по жизни идет. Основной принцип. Основной принцип. Не Да, врать, честно жизненный. жить и сеять добро, как вот Геннадий Дмитриевич Да, заповедовал. да. Ну, наверное, Коля, спой песню про Урал. Это Урал? твой родной Урал. Свою. Это вы, наверное, про это имеете в виду. Вы, наверное, на Бажовке услышали, да? я-то слышал, Сергей Николаевич не слышал. Это твой родной Ему не Урал. повезло. Не повезло. Вот. Ну, сейчас мы восполним это невезение. Сейчас. Что за чудо? Эти горы и леса, где повсюду блеск озер слепит глаза. Не чаруйся, голос свыше мне сказал: полюбуйся. Это твой родной Урал на Ильмена. Спят поутру облака, а в Мартена день и ночь кипит труда. И не чаруйся, голос выше мне сказал: полюбуйся. Это твой родной Урал, и я на гору, и на высокую зайду, и просторы взглядом сердца войну. И не чаруйся, и голос свыше мне сказал: полюбуйся. Это твой
Какая прекрасная песня. Здорово. А вот всегда разбирает гордость за своих талантов, за наших Челябинской области, Челябинска. К нам в гости к Митрофановне часто приезжают артисты, и мы тоже к ним выезжаем. А мы им рассказываем о наших уральских даровитых людях. И я думаю, они с удовольствием знакомятся с нашим краем. А впереди у нас, я уверен, Сергей Николаевич, что и Николай станет украшением больших концертов. Конечно. Еще больше расскажет о себе, покажет свое творчество. Потому что много песен написано у этого человека. И песни исполняются профессиональными коллективами, я знаю, в стране. Вся Россия поют. У Николая Семенова еще очень много песен в запасе, и мы хотим в следующей передаче, которая будет в ближайшее время выпущена, познакомить с его творчеством. Если вам понравился исполнитель, пишите нам письма. Адрес очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». Вот теперь самое много, как ты будешь мех? Мне хорошо. Вот это вот не мешает? Привычнее всего этим молодым девчонкам выступать на сцене, где чувствуется плечо коллеги и видны эмоции зрителей. Здесь же полное уединение, а поддержка коллег через стекло. Пусть летят, бегут года, поезда и звезды, да чего с тобой всегда и легко, и просто. В студии звукозаписи сегодня идет запись не нового, а самого первого диска для вокального трио «Цветень». Любовь к народной песне объединила талантливых участниц в университете Санкт-Петербурга. Инициатором, вдохновителем и организатором ансамбля стала Лия Брагина, которая в 6 лет случайно взяла в руки баян старшей сестры. Я взяла самоучитель по баяну и начала, в общем, там разбираться. В общем, мало того, что еще я поняла, что я умею по слуху подбирать уже в это время примерно. Я подбирала всякие популярные мелодии, там «Ветер с моря дул», там все, что было в то время популярно. Маму просила, говорю, мама, напой мне, я подберу. Мне было так интересно, вот это просто захватывало меня. Я поняла, что я слышу. В репертуаре трио авторские песни, собранные с разных глубинок страны, куда девушки периодически выезжают с экспедициями, обмениваются опытом с аналогичными исполнителями и, конечно же, участвуют в разных конкурсах и фестивалях. На одном из них они и познакомились с художественным руководителем уральского ансамбля «Митрофановна». Геннадий Зыков пригласил девушек выступить на летнем фестивале «Митрофановна собирает», а сегодня пригласил в студию записи на осуществление мечты. Мы пробовали искать студии в Питере, но нет заинтересованности. А тут, знаете, просто люди стали настолько близки тебе, что ты готов им доверять, готов с ними работать. Ты понимаешь, что лучше них никто не сделает. Спит вода, тише без края. Такой коллектив надо показывать, нужно пропагандировать. Нужно, чтобы наши участники народного творчества тоже учились у этих молодых девчонок. Получается так, что вот мне в 62, и в Митрофановне все взрослые уже музыканты. Они всю жизнь учатся. А сегодня, оказывается, мы должны поучиться у этих молодых девчонок. Они поют ведь очень чисто, непосредственно. Смотришь, это вот молодость, задор, чистота. Это подкупает сразу. Ни одной фальшивой ноточки. Шикарные песни. Люди просто аплодировали, можно сказать, стоя. Мой миллионочек большой, любит и меня маленькой. Подожди, мой дорогой, залезу до нас заваленный кой. Дай балалайку, подай балалайку, подай сюда. Балалайку, подай балалайку, подай сюда.